Итак, идем вот так по понтонной переправе. А тут Тарасики забыли свой автомобиль. Да, как и Якубович. Автомобиль? А? Пулемета нету, я знаю. Я хочу посмотреть, что на нем вообще есть. Пулик уже спиздили. Снайперская группа «Гроза», блядь. Ебать. Когда тебе совсем скучно, но очень интересно. Че, Тараса ни одного там нету, нахуй? Эх, блядь. О, там патроны есть. Пойду вовнутрь залезу. Так. Следующее видео будет изнутри.